Я понял. Все нормально, по порядку. На. Да нет, надо еще шагу. Брусчат подгорит чуть-чуть. Ну давай, они потом попробуют подгореть. Бензин надо? Первый запуск Бензин? камина. Бензин надо. Сейчас туда прискануть. Сейчас шампура приготовим, потом... Ты шампура лучше бы газету нашел. Газета, откуда надо купить его? Это пока хрен разгорится. А это что, не газета? Это бумажка. Ручка открыта? Наверное, да. Открыта? До конца закрыта? Да не, ты больше не закроешь. Ну, вроде вон. Так, может, Дым идет. прям ее подвытаскиваешь, она тяг сильнее идет, когда вот это. А там есть специальная регулировка, Коль. Вот это влево-вправо крутится. Вот это? Не крутится, в смысле, а двигается. Вот это двигается? Да, да, да. Видишь, там щели закрываются. Ну, там он просто сейчас прижат, наверное. А жарник набери. О. Я На закрыл. всякий случай. Ну, ты посмотри, там видно. Коля, МЧС звонил ты? 0101. Даже я что, ее прикрыл, получается? Что-то там дымно дофига. Ну, где-то хрень не горит Где-то она там тлеет. Так, Потому что вот так пускай тянет. Где-то открыто точно, да? Ну, попробуй закрой ее. Не надо, не надо.